можно сделать такое немножко волшебство, добавив светящихся огоньков рядом. Тут вот на входе к этой арки. Точечки мелкие, покрупнее. Вот они там где-то горят, там повесили эти огоньки, они горят, и такое волшебство тут происходит. Тут на окнах, может быть, тут где-то там огоньки тоже. Опять же можно набрызгать. Более густо набрызгать. Можно более чуть-чуть развести еще краску, да, пробуйте. Прям большие такие капли накапать. Крупными каплями можно как раз поступить вот так вот, что мы растягиваем как будто тонкой кисточкой, по ним проходимся. Получаем такую метель. Ну, по людям старайтесь не рисовать, но равномерно, чтобы на всех темных местах, чтобы везде была метель, да, она же ведь равномерно идет, может даже здесь, на дороге, тоненько, там где-то, может, мазок прям будет у вас. Чтобы такие длинные получались, прям держите повыше кисточку. Сейчас. Покажу, да, вот легко я держу за кончик и делаю. Пусть, может быть, они даже загнутые чуть-чуть будут. Не прям прямые, ровные, да, а более загнута линия. Заметаю, заметаю. На этом фонаре тоже. Но людей может немножко заходить, но пусть это будут вот такие бледные-бледные. Эти мазочки. Может быть, вы сделаете такой полусухой уже кисточкой. Да? Такие штрихи можно делать. Будет эффект метели.